Добрый день. Меня зовут Сергей Стукан. Я представляю компанию «Эффективные информационные технологии» «Efficient IT», которая входит в состав группы «SSP». Да, мы работаем не только, на, не только на рынке Украины. И поэтому, может быть, нас тут еще не очень хорошо знают, но буквально с прошлого года мы повысили свою активность и представляем решения, которые являются реально инновационными, реально новыми для рынка Украины и очень эффективными. Они, их много у нас, но сегодня я буду рассказывать об одном. Это решение по управлению фактически данными компании Delphix. Представители компании Delphix находятся в зале. Если вы захотите с ними поговорить, можно будет поговорить и э, на перерыве. Антон разговаривает на русском языке, и Йохим разговаривает на английском очень хорошо. Я тоже буду, в принципе, в перерыве доступен и буду ждать ваших вопросов. Мои координаты находятся на Куаре и в конце будут тоже представлены. Что такое маскирование, маскирование данных с точки зрения компании Delphix? Это автоматическая подмена реальных данных в реальном времени, замена эффективными данными, но представление в виде реальной информации. При этом компания Delphix создала решение, которое, маскируя данные на виду, сканирует данные на уровне данных и метаданных, улавливает все взаимосвязи и сохраняет их. То есть в данном случае, если вы видите товарищей Петровых, они все стали черных. И фактически с ними можно работать аналитиками, давать в работу аналитикам, но Сами по себе данные не являются репрезентативными для тех, кто хочет их украсть. Поэтому для того, чтобы не мучить людей без полезной работы работы о том, ну, как украсть эти данные, в принципе, можно сразу сказать, что вы будете работать с маскированными данными, не напрягайтесь, потому что они не представляют никакой ценности. Это касается аналитиков, разработчиков и же с ними всех, кто работает в непроизводственных сферах. А почему? Потому что в основном. Все данные, которые подвержены угрозам, находятся именно в непроизводственных средах. То есть из 98% данных, которые вообще находятся под угрозой, 80% — это те данные, с которыми работают наши подразделения, которые занимаются продакшеном. Современные решения все более сложные и комплексные, требуют очень быстрых изменений, внесения новых релизов, разработки. Поэтому мы на пути к успеху стараемся как можно быстрее носить лучшие функционалы, передавать это нашим заказчикам, пользователям. А для этого мы должны выдавать копии наших данных в непроизводственные среды. Причем как нашим внутренним сотрудникам, так и внешним и так далее и тому подобное. Поэтому рост потери данных в непроизводственных средах он был высокий, постоянно растет. Даже если внутри компании мы можем организовать работу наших специалистов каким-то образом вручную, то нам приходится тратить огромное количество времени и ресурсов на то, чтобы данные замаскировать, привлечь для при этого множество администраторов. И все равно, потеряв актуальность этих данных, передать их куда-то, откуда они могут уйти. Если мы таких ресурсов не имеем, мы передаем копии немаскированные. Эти копии ну, прямая угроза для того, чтобы мы их потеряем в том виде, который в принципе ценен для злоумышленника. Что предлагает компания DELFIS? Мы собираем в одной точке управление всеми данными, на лету их маскируем и выдаем всем остальным пользователям данные в замаскированном виде. При этом, опять же, мы можем им сказать об этом, и они будут спокойно с ними работать. А можем и не сказать, и будем наблюдать за тем, кто у нас хочет что-то сделать плохого. Мы получаем комплексное решение, которое не только маскирует данные и делает их использование дальнейшее безопасным, но мы и получаем еще единую точку управления данными. То есть во всех непроизводственных средах у нас будет одна точка, которая содержит всю информацию, какие данные, в каком наборе мы выдавали кому, когда и как человек этими данными пользовался. И в данный случае, когда у нас, например, 284 человека имеют доступ к копиям продуктивных данных, мы получим среду, когда только 4 администратора будут иметь доступ к реальным данным, все остальные будут получать только свои наборы. То есть мы можем не только маскировать данные, но еще составлять определенные наборы. То есть один набор для аналитиков мы маскируем определенные поля столбцы, другой набор для разработчиков, мы сокращаем количество записей и перемешиваем просто данные, не заморачиваясь долго там на сложными процессами. И так для всех, кто, в принципе, работает в непродуктивной среде. Такой способ защиты данных сегодня очень популярен во всем мире, потому что он гарантирует фактически от потери данных вообще. То есть, если мы контролируем ситуацию внутри продуктивной среды, все данные, которые находятся в непродуктивной среде, уже не являются какой-то ценностью. И их просто никто не хочет украсть. Нам не надо внедрять систему DLP для того, чтобы контролировать, что происходит с этими данными в этих средах и так далее, и тому подобное. Это очень удешевляет контроль за защитой данных, но кроме этого решение является комплексным, потому что работает виртуальная среда с виртуальными данными и позволяет получить очень большие экономические эффекты от ее эксплуатации с точки зрения управления данными. При этом компания Delphix добилась того, что маскирование необратимо. Результат представляет источник абсолютно, с ним можно работать в среде разработки точно так же, как с реальными данными. Никто не ищет никакой разницы. Все связи будут сохранены, все изменения, которые будут производиться у разработчиков, будут учтены. Взаимосвязи, как я уже говорил, сохраняются. Мы можем маскировать не только данные, которые считаем критичными, а мы можем маскировать все данные, грубо говоря. Или выбирать там более широкие наборы данных, чтобы наши замаскированные данные не были скрыты путем какого-то там вычисления с помощью некритичных данных. И маскировка должна быть повторяющейся. То есть мы получаем инструмент, которые позволяют нам запускать процесс маскирования либо по запросу, когда мы выдаем кому-то базу данных, либо с какой-то периодичностью и обеспечить таким образом постоянное наличие актуальной копии замаскированных данных для работы или производственных следов. У нас есть несколько сценариев, которые, в принципе, можно применять. Это, например, первое, замаскировать все данные, виртуализировать их и дальше выдавать только виртуальные копии. Об этом я еще немножко скажу. Это очень эффективный инструмент управления. В данном случае мы просто закрываем все данные одной маскированной копией, и только от нее выдает виртуальная база данных уже в маскированном виде. Есть сценарии, когда мы можем некоторые данные маскировать, а некоторые, которые нам нужны в незамаскированном виде, оставлять незамаскированными. Это тоже делается, в принципе, определяется в единой точке управления и производится автоматизированно на лету. Есть варианты, когда мы можем использовать несколько, в принципе, устройств для того, чтобы работать в продуктивных средах. В ну, продуктивной среде это отдельный разговор, наверное, не на этом форуме, но в любое время я, в принципе, готов ответить, как это можно использовать в продуктивных сферах, средах. А непродуктивные среды мы сразу передаем туда виртуальные базы и все в маскированном виде используем, пока нам не надо получить физическую копию. То есть решение позволяет из виртуальной базы данных получать физическую копию любой базы данных. Работает система и а с такими продвинутыми современными решениями, как Business intelligence, intelligence и Big Data. И при этом мы не только ускоряем в принципе, работу с данными в этих системах, мы оставляем их актуальность этих данных, поддерживаем постоянно и маскируем их для того, чтобы здесь получать уже быстро актуальные, но замаскированные данные. Мы предоставляем возможность пользователям и администраторам работать на подобном портале, где есть фактически возможность создавать, аффилировать данные, создавать закладки каждый день там, или в то время, когда это нам необходимо, Отсюда же мы будем видеть, кто как и когда использовал такие данные, как данные или база данных, нам нужны или не нужны, мы можем их остановить там или, в принципе, создать новые. Используется подобное решение очень широко, как я уже говорил, как в банковском секторе, так и вообще в компаниях типа Intel. Не знаю, тут есть представители всех, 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 там индустрий, которые существуют в мире, наверное. И очень уверенно и уже давно, начиная где-то с 2008 года, активно используют решение Delphix. Почему? Потому что оно эффективно с точки зрения не только защиты данных, но еще с точки зрения, именно, как я уже говорил, управления данными. То есть на примере банка Royal Bank of Scotland я хочу вам рассказать кратко, что компания добилась, защитив данные. В непроизводственных средах у них находилось 152 терабайта на 108 базах, и они тратили один день на выдачу базы и приблизительно один день на обновление. 30% ресурсов администраторов уходило на работу в непродуктивных средах. При этом у них, если мы схематически покажем, вот продуктивные данные, а вот это все остальное, это система хранения данных, копии непродуктивных данных. Занимала очень много места, пользователи получали все это дело по традиционному пути и работали как могли. Delphix создает виртуальный апплианс, который в себе содержит в том числе и модуль маскирования, но может и не содержать по большому счету. Делает единую копию продуктивных данных на системе хранения данных, освобождает все остальные диски для того, чтобы вы могли там размещать другие проекты. Delphix регистрирует все изменения, которые происходят в продуктивных средах на блочном уровне. Исключительно на блочном он не копирует постоянно продуктивную среду, он только учитывает, какие изменения произошли здесь и отображают их в отдельных, в принципе, сервисах, которые потом передаются в виде виртуальных, виртуальных баз данных пользователю. Причем пользователям не передаются файлы, там не производятся выгрузки никакие, а производ, происходит выдача конкретных блоков на основе запросов, которые происходят. Сервис работают на уровне метаданных и э, работает гораздо быстрее, при этом пользователь получает доступ к конкретному блоку. Все изменения, которые производят пользователи в своих виртуальных базах данных, также отражаются на блочном уровне в этой системе. И мы получаем экономию по месту где-то в 136 раз в конкретном банке. При этом у нас параллельных проектов практически в два раза больше. Время на выдачу базы данных 6 минут всего на вместо одного дня. Время на обновление 11 минут. И закрыли мы с точки зрения безопасности 80% данных, которые у нас были под угрозой. Схематически это выглядит следующим образом. Мы работаем со всеми базами данных, которые сейчас используются на уровне Enterprise. Можем виртуализировать в том числе и файлы, то есть среды. Работаем со всеми системами хранения данных, которые на сегодняшний день существуют. Управляем из единой точки всеми таймфлоу маскируем и передаем пользователям, при этом даем им возможность использовать портал самообслуживания, который высвобождает в данном случае наших администраторов. Спасибо.